сейчас сядем туда? Ну, да нет. А дедушка уже спит. Нет. Ты смотри, его уложи, он охраняет. Дедушка, нет, подожди. Дедушка у нас вместо Луишки охраняет сумки. Нет, Там шляпа, а там еда. Шляпу нельзя ломать. нельзя ломать. А рюкзак был у мамы еще. Никто не говорит, мама с рюкзаком. А еду нельзя. А еду не нельзя выкинуть. класть туда. А еда у папы должна быть. Да, это все папа. А, нет, все равно не Куда едете? Стартуем. Мы вообще не голодные. Я вот и скучила, кусочек хлеба. И кусик остальные. Холодно, жесть. Холодно? Под дождь попали, а тут как осенью. нормально. Холод. Нормально. Какие пожелания будут? А Ну- потом проверим, оправдаются они или нет. Пожелания. Мы думали до Бурлачьей балки дойдем, но не доедем. Сказали, ночью высадят на Дай Бог переходе. нам нормально доехать, и чтоб дождика не было. Удачи в нашем Спасибо. безнадежном деле. Ну я поехала. Давай. Пока-пока. Ну, мамы руки заняты. Ты остаешься? Я остаюсь. Я тебе останусь. Будь здорова. Я к Твикусе. Бывай. Когда ехали в западную, всяких едет. И это самое. А нам, наверное, а нам надо там... Там кажется, куда ты одевала, скажи это. Куда ты носки Давай. одевала? Наверх. Пока-пока, да? На кого ты нас оставил? Ага. Что нам робити? Куда идти? Куди нам іти? Сказав за поїзд. Руки дрожат. Что-то мы не подготовились к южным. Ой, у меня ничего нет. Руки дрожат. Зато шишки красивые. Так, вот так. Вот, ну только на въезде. А если сейчас вправо поехать, вот туда, вот там начинается, вот смотри, и пляжи, якісь бассейны, вон, глянь, что вот. Мы такие. В Ильичевск приехали. В Ильичевск приехали. Ищем море. А где море? О, вагончик, может нас довезут прям до Балки. Ильичевск приехали. Да-да-да. Мы пошли к морю. Мы уже увидели. Да. Сейчас только с пушки стрельнем. В Ильичевске, да, такие чуть подуставшие, но нормально, покатит уже. Идем съедать. У нас Всё. нет выбора. Нам нужно куковать 9 часов. Пушек тоже что-то. Ну как вам отдыхается в Ильичевске? Мы еще не отдыхаем.
Сейчас купаться пойдем. Если не укакаем, что ли? Плавки взял? Плавки взял? Да. Ну ладно, ну погодка не светит, ну а что сделать? Да нормальная погода. Музыка играет. Таня. На теплоходе музыка играет. А я одна стою на берегу. Чем угостите меня? Я иностранец. Чем Твое угостите? яйцо. Это не мое яйцо. Я не ем яйцо. Коцнутое. Спасибо, я не ем яйцо. Я хочу мясо. Крабовый палочка свежий с моря. Нет, спасибо. Танцы, шманцы. А ну убирайте, дядя идет. Красивый. Покушал? Покушал? Да. И тут на. Дружок, Садись. сиди. Сейчас прыгну. Сиди. Сидеть. На тебе. Вот вам, Лежать. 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 Nice. Ё-моё. Ё-моё. Как его снаружи сидит? Где он запомнил? Не знаю. Он с фонариком. И вон, 3 наливки могу поднимать. Ну что, он на себя, да? Это теплоход. Это да, это жесть. Ё-моё. Я в шоке. Мы на палубе. А вон его. Так это ж там вон наше окно, наверное. Нет? Ага. Холодно. Гуляем по палубе. Дышим. Перед отплытием. Он чуть воняет чем-то или что там. Ничего себе мы вышли наверх. Смотрите. Смотри. Такой небольшой обзорчик. Небольшой обзорчик коридора. Пойдем сюда. Exit. Exit. Мы сможем выйти?
Исполняя. Ой, зарядку не сделала, лентяйка. Прийомник не грає, телефон не ловить, що нам робити? Да, так? Що нам робити? А ви пошли небо фотографировать, да? А сейчас. Как дела? Good. Аня, а ты вот какой красивый. Это нафоткаешься, да, Катя? Вообще шикарно, аж не верится, да? Скажи, ой, это прикольная фотография. Да? Там. Тут очень жарко, да? Учебное общество «Дровая тревога» по борьбе с пожаром. Мнимый очаг пожара на верхней грузовой палубе, рифтрейлер, третий путь. Вот так на лошадь одевает ошибку. Расскажите, девушки, а то лошади туда не бойся. На белый, Оказывается, это потом скотовод.
10%. Кров не будет тихо поступать, а там берут все органы. Дедушка, может ему чуть-чуть ниже Тревога. Это тревога. А если я возьму А жезлы есть? Затем, чтобы не терять силы, криком, то есть не услышать никого. Песок, чтобы не терять силы, сохранять энергию. Включается автоматически при попадании в воды. Вот фонарик включает на 24 часа. Давайте набьем. Саня, прыгай. Что набьет? Она от соленой воды. Так она взорвется, здесь фейерверк будет. Это жилет стандартного типа. Стандартный. Это не бомба. Все жилеты находятся на 8-й палубе по периметру. А потом еще день, вот какие разные были. Да, загорались. О, ничего себе. Жесть. Смотри, как метет. Там воды вообще. А не пройдет. О, Что, ничего? Он Все. а что, за бортом? Вода попала и все. Ну, так держись за перил. Хороший пароход. Сейчас выйдем. Покажу вам море. Что ты делал? Ой, чуть-чуть не получилось показать вам. Опять дождь пошел, смотрите. Ого, Смотри, ввалил. Мы попали в эту, наверное, зону турбулентности. пердулентность. Давай, топ. Побеждайте, Ну пожалуйста. что, Стоп. За победу и за поездку. давай на 5 лет на венчание собирать на круизный лайнер. 5 Да. лет будем собирать, чтобы круизный лайнер. А там, наверное, лафа, да? Да ладно, раньше поїдемо, а то ми будемо дуже старі. А, это- Дуже будемо старі через 5 років. Та ну, а я занимаюсь. А я занимаюсь, да. Яблоко. Женщина, вы с сумкой ходите сюда, надо с гантелькой А ходить. почему вы с сумкой? А надо с гантелькой ходить. А это у меня там конфетки яблочки. А надо ходить, Это капитан так а надо спрашивал. ходить с водичкой и с гантелькой. И тогда ты будешь Как тонуть. девочка вот одна Да. гантелька. Че 6-6? Ложись. Блин, нет. Блин, опять подсмотрел. Так кто я Ты не опять знаю. подсмотрел. Ну что ты как поставишь, у меня вечно нету. Я смотрю Давай там. свои и играю свои. Не надо, ты уже очки одел, я вижу. Так он перевернутыми играет без Да. Посмотри. Перевернутыми играю. Он на голова козла Ты вот идет. подупляла. Он когда это, он без дупля вообще. Ты Дупля понял? не ріже, да? До минутка, глянь, одел сразу. 1-1 ничего не считаешь? 1-1. У тебя нету? И у меня нет, и у тебя нет. А у меня есть, Всё. у меня есть. Все, закончили? Нету. У меня есть. Ты что, я сама буду. Пойдем смотреть на Луну. Пойдем смотреть на Луну.
завтракать. Уже выходить пора. Чемодан собирай. А, еще не? Ну плывите дальше. Пойду снимать. Скажи шептать, шепчи любое слово, я буду показывать вам. Ніхто не почув. А давай установим, что это легкие слова. Це легкое. По заковыристи давай. Давай. Ну ладно, давай попробуем, одно покажем. Скажи, пятка была, и, конечно, так топтать, наверное, нагрузка пошла на ноги уже, без слов. Хорошо. Все, тихо. Король, королева, Помогатый. бурят. Открываешь. Космонавт-марсианин, улетаешь в космос. Да. Ты посмотри на нее, а? Дедушка, вообще не в теме, не понял, что он вышел, что он показал, космонавта марсианин. Он угадал. Ты говоришь слово. Не, он говорит. А он тебе? Понял, принц? Я загадываю слово, она показывает без слов, а вы должны Ну, мы угадать. когда-то так играли на Новый год, когда вот. Да. Еще раз. Ты свои лысты спрятала назад. Ох, и же пенятка. Здравствуйте. А вы играете? Ага. И что ты Что? делаешь? А что я делаю? Ледоруб. Пойдем. Или скалолаз. Ледоход. Или как? Ну, Вот этот, как его? Вот этот Шульгин это. И как он называется? Ну, как это? Ну, ледокол. О! Дракол. Слава тебе, Ой. Господи.
Ой. Ну чё, докачались до Грузии, выспались. Наконец-то Грузия у вас. Скажите пару слов, как плылось? Чудесно. Уверены? Уверена. Не прикачало? Нет, нас нет, папа, это точно. А Танюшка, Прикачало? Танюшка немножко. Конечно, таблетки. Понравилось плыть? Понравилось плыть? Конечно. Понравилось плыть? Нормально. Зато выспались. Ой, блин. Выспались. Теперь и номер не будем снимать. Вещи бросим в камере хранения на И вокзале. пойдем бродить целыми. А на пляже полотенце бросим и будем спать. Нормально. Ну они в какой-то форме. Да, не привязан ничего, правда? Может, это почта? Почта, может? Почта России. Не спеши, Михаил. А, стоим? Мы в Батуми! Мы приехали в Батуми. Вот такой у нас был пароходик. Пароходик был у нас такой большой. Большой пароходик. Вот прошли уже таможню, стоим, ждем маршрутку. Приключения начинаются. Приключения новые начинаются. Сними чемодан. Таня, видишь, сколько у нас вещей. Опять чемодан. Ой-ой-ой. Там даже не еда уже. Там даже не еда у нас. Кушать ничего нет, один хлеб.